Этот инцидент произошел во Франции. На Землю упал странный объект. Пилот этого корабля выжил и скрылся в лесу. Фотограф из Мексики подтвердил присутствие на Земле инопланетян. Всем привет! С вами Финемор. Объект, похожий на сферу, был достаточно большой и смог бы вместить в себя дилижанс. Пострадавших при этом инциденте не было, а сама сфера не пострадала. Падение необычного объекта вызвало всеобщее любопытство. Со всех концов округи стали съезжаться люди, чтобы поглазеть на него. Считается, что история, связанная с НЛО, появилась только в 20 веке. Хотя существует много сохранившихся фактов и свидетельств, в которых сказано, что людям на протяжении многих сотен лет было известно о пришельцах и НЛО. Говорят, что одно такое свидетельство встречи с НЛО хранится в архивах Французской академии наук в Париже. Антонио Финалио, преподаватель Болонского университета в Италии, в 1967 году обнаружил в архиве удивительную запись о крушении НЛО, которое произошло в 1790 году, то есть более 200 лет назад. Это был рапорт полицейского по фамилии Лабеф. Летом 1790 года его отправили из Парижа в город Алансон для расследования странного инцидента, который произошел недалеко от городка. Местные фермеры рассказали полицейскому Лабефу, что они в 5 часов утра 12 июня увидели большой шар, он был окружен пламенем. Сначала им показалось, что загорелся воздушный шар. На тот момент уже был совершен первый в истории полет на воздушном шаре братьями Монгольфье. Скорость падения объекта была огромной, и он издавал свистящий звук. Затем этот так называемый фермерами шар вдруг замедлил скорость, несколько раз дернулся и рухнул на вершину холма. Деревья вдоль склона после падения объекта оказались вырваны с корнями. Говорили, что тепло, исходившее от упавшего объекта, было настолько сильным, что вокруг мгновенно вспыхнула трава и загорелись деревья. Фермерам и зевакам удалось погасить огонь. До самого позднего вечера от этого объекта исходило тепло. Позже произошло что-то невероятное, сообщает полицейский. При этом было много свидетелей – мэр, доктор, представители власти и местные крестьяне, подтвердившие дальнейший отчет Лабефа. Неожиданно в сфере открылась дверь, и вышел человек, очень похожий на нас. Только одет он был необычно, в облегающий костюм. Заметив толпу людей, он что-то произнес на непонятном языке и быстро убежал в лес. Испугавшись, толпа отступила в стороны. И тут же странный объект взорвался, разбрасывая останки повсюду. Они горели до тех пор, пока не превратились в пепел. Были предприняты поиски человека из сферы. Результатов не было. Пришелец бесследно исчез. Выдуман этот отчет или этот случай, указанный в документах, был достоверным, только неизвестно. Если все-таки эта история была настоящей, делаем вывод, что НЛО и пришельцы посещали нас давным-давно. Одно отчетливо ясно – этот летательный аппарат совершил вынужденную посадку. Возможно, у него возникли технические неполадки, и пилот вынужден был уничтожить корабль, чтобы нам, людям, не осталось какой-либо информации о существовании НЛО. Жертв при падении инопланетного корабля по счастливой случайности не было, а вот свидетелей было много, подтверждавших отчет Лабефа для Французской академии наук. Об этом инциденте больше не удалось найти никакой информации, так что сообщение профессора Финалио об этом архивном документе было единственным, а в наше время исследователи заявили, что этот случай является выдумкой. Следующая история произошла в Мексике с фотографом, который тоже стал очевидцем присутствия на Земле пришельцев. Это произошло в январе 1981 года. Карлос Диас, выполняя задание журнала, отправился на встречу с журналистом в парк Аджуска, который находится недалеко от Мехико. Он приехал на встречу раньше назначенного времени, припарковался и стал ожидать журналиста. Журналист задерживался. Диас сидел в машине и смотрел в окно. Вдруг он заметил в небе странный яркий, оранжевого цвета объект в виде овала.
который появился из соседней долины. Объект подлетел к машине и повис над ней. Диас сразу же начал делать снимки этого НЛО, но ни один снимок так и не получился. Машина начала сильно трястись и дрожать. Через некоторое время Диас вышел из машины и снова попытался заснять НЛО. Ему все-таки удалось сделать несколько фото. Тут же странный объект взмыл в небо и исчез. Диас находился в недоумении. Да что там? Он был просто ошарашен увиденным. После произошедшего Диас стал одержим увиденным. Он часто размышлял о произошедшем. Несколько раз приезжал на то место, чтобы снова увидеть НЛО. Посещая в течение нескольких месяцев это место, ничего необычного больше не произошло. В марте 1981 года Диас снова приехал в парк Каджуска, надеясь увидеть что-нибудь необычное. Приехав на место, он заметил желтое свечение в небе, хотя шел дождь и был туман. Он вышел из машины и решил подойти поближе к странному свечению и увидел знакомый ему оранжевый НЛО, который парил в небе. Казалось, что НЛО поджидал его. Диас подошел ближе. Странный объект снизился, давая возможность разглядеть его лучше. Диас описывал НЛО как куполообразный, с гладким кольцом в центре и покрытым множеством полусфер, каждая около метра в диаметре. Тут вдруг Диас почувствовал, как будто кто-то подошел к нему и обхватил его руками. После он ничего не помнил. Придя в себя, он обратил внимание, что его одежда полностью сухая. До этого он промок под дождем, и его одежда была влажной, а НЛО исчез. Диас подошел к своей машине, рядом стоял еще один автомобиль. Оттуда вышел незнакомый высокий, со светлыми волосами мужчина. Он предложил Диасу приехать на следующий день, чтобы увидеть кое-что интересное. На следующий день, в то же самое время, фотограф снова приехал в парк. Незнакомец уже поджидал его. Он рассказал, что это он вчера схватил Диаса и что он и есть пилот оранжевого НЛО, сообщив, что все последующие события Диас вспомнит самостоятельно и что это изменит его жизнь. Поговорив, незнакомец ушел в лес, а Диас остался возле своей машины, размышляя о словах пилота с оранжевого корабля. В следующие несколько месяцев Диас начал вспоминать о том, что же случилось с ним после того, как пришелец схватил его. Диас вспомнил, НЛО приблизился к нему. Он прошел через поверхность НЛО и как будто соединился с этим объектом. Далее он видел себя в загадочной пещере. Вокруг были сталагмиты, изрезанные узорами, напоминающие скульптуры майя. Там было много людей. Многие поздоровались. Я тоже помахал им в ответ. Неожиданно рядом появился светловолосый гуманоид. Он проводил меня еще в одну пещеру. Там были 7 светящихся сфер в форме яйца. Мне приказали войти в одну из сфер, и потом я оказался в каком-то странном лесу. Я видел все детали этого леса. Было такое ощущение, будто я иду по нему. Ни к чему прикоснуться я не мог, но чувствовал все – температуру и влажность. Я мог все видеть и ощущать, говорит Диас, но физически меня там не было. Далее его вернули в первую пещеру, затем в машину, после чего пришелец сказал, что Диас получил некоторые знания. В дальнейшем Диас утверждал, что он часто контактировал с этими сущностями и что он не единожды входил в упомянутые ранее сферы, путешествовал через них по всей Земле и даже по времени. Пришельцы обучали его, говорили, что его миссия заключается в том, чтобы помочь Земле. Немецкий писатель-исследователь Михаэль Хеземан после интервью с Диасом говорил, он не только контактирует с этими существами через встречи на их кораблях, но и утверждает, что встречается с этими сущностями в социальном плане, поскольку считает, что некоторые из них живут среди нас. По-видимому, они сказали ему, что посещают Землю в течение 1000 лет и особенно заинтересованы в нашей эволюции, которая по сравнению с их собственной происходила гораздо быстрее. Они пытаются понять, почему. После того, как история Диаса попала в прессу и несколько фотографий НЛО, сделанных им, снимки были тщательно проверены. Мексиканские уфологи говорили, что фото Диаса является доказательством существования пришельцев. Снимки эти прошли несколько анализов, и была подтверждена их подлинность.
Профессор Виктор Кесида из Политехнического института Мексиканского университета тоже изучил эти фото. Мы были потрясены, обнаружив, что спектр света от объекта отличается от всего, что мы когда-либо видели. Он нарушал все предыдущие параметры и не соответствовал ничему в наших банках данных. Этот свет был необычно ярким. Не было никаких доказательств наложения или розыгрыша. По нашим оценкам, диаметр объекта составляет от 30 до 50 метров. Фотографии также были изучены доктором Робертом Натаном из лаборатории реактивного движения НАСА в Калифорнии, и он тоже пришел к выводу, что они подлинные. У Диаса также было видео с НЛО, и эти видео тоже были изучены. До сих пор фото и видео Диаса вызывают много споров. Исследователь НЛО и профессор психиатрии Гарвардской медицинской школы Джон Мак говорил о Диасе следующее. У Диаса также было видео с НЛО, и эти видео также были изучены. Джон Мак говорит о Диасе следующее. Из всех опытных людей, с которыми я работал, именно Карлос Диас, кажется, развил самое глубокое понимание взаимосвязанной паутины природы. Опыт Диаса по общению с живыми существами настолько силен, что кажется, что он буквально стал тем, что он описывает. Дело Карлоса Диаса – самый важный случай задокументированного контакта человека с инопланетянами, который произошел в наше время. Диас назвал себя посланником. Его миссия заключается в спасении Земли и всего живого от разрушения. Напишите, что вы думаете об этом. Спасибо, что были со мной. Здоровья, мира и процветания вам и вашим близким. Пока.